Хочу рассказать вам об очень красивой практике исцеления внутреннего ребенка с помощью письма. Давайте немножко теории, то есть чтобы мы понимали, о каком внутреннем ребенке мы говорим. У нас есть внутри травмированный ребенок. Это произошел какой-то момент в нашем детстве, когда малыш пережил какой-то невероятный страх смерти. Он проснулся среди ночи и увидел, что в комнате темно и мамы нету рядом, а когда малыш засыпал, мама была рядом, и малыш испугался. И он плакал и звал маму, а мама не приходила. И, может быть, мама все это время была просто в туалете, у нее было расстройство желудка. Может быть, она даже слышала плач ребенка, но не могла выйти, потому что у нее было сильное расстройство. Я придумываю эту историю, потому что ученые, которые занимались этой темой травм, они вот эти истории про травмы, когда их исследовали, они видели, что где-то было реальное насилие, где-то была реальная угроза, где-то была реальная опасность. И точно так же было тысяча историй, где ребенок принимал какое-то решение, то есть травматизировался о ситуацию, которая не была опасной для него. Вот как здесь наш с вами малыш плачет, кричит. Может быть, у него у самого болит животик, он зовет маму, мама не приходит. Может быть, они вдвоем съели что-то неподходящее или испорченное, или недостаточно свежее. У него болит животик, он плачет, зовет маму, мама не приходит. И малыш принимает решение, что когда мне очень больно, когда мне очень плохо, никого нету и никто не поможет. Вот это называется нелогичное детское решение. И так рождается травма. И у нас много травм, у нас много маленьких детей травмированных. В этих травмах ребенок всегда оказывается один на один с жизнью, с опасностью. Там есть только вот этот малыш. Там нету контакта с родительской частью. Там нету контакта с выжившей частью. И когда мы с вами решаем написать письмо внутреннему ребенку, мы то есть в нашей психике происходит какой-то невероятный процесс. Психика понимает, что с внутренним ребенком устанавливают связь, и она ему эту связь формирует, там появляются такие аксоны, специальные нейронные связи, которых раньше не было. Итак, мы пишем письмо внутреннему ребенку. Его пишут в тишине, в покое, левой рукой. И мы пишем ему: «Здравствуй, здравствуй, маленькая, здравствуй, девочка моя, здравствуй, Диночка», можно назвать по имени. «Я тебя очень люблю. Ты моя самая любимая, самая необходимая». И вы пишете те слова, которые невероятно хотите услышать. Вы пишете что-то, не что вы хотите сказать, а что вы хотите услышать. Потому что как только вы сказали «Здравствуй, моя маленькая», вы сразу попали в контакт со своим внутренним ребенком. Он не может вам сказать, что он хочет, чтобы вы написали, но вы слышите и знаете, что вам надо написать. И вы пишете то, что он хочет услышать. «Я тебя люблю, я о тебе позабочусь. Ты мне очень нужна. Ты красавица, ты моя умница. Я тебя люблю. Я хочу купить тебе море подарков. Я хочу уделить тебе время. Я хочу побыть с тобой. Мне очень жаль, что ты так много времени была одна». Вы пишете что-то очень искреннее, настоящее, что есть в вашем сердце. Вы пишете, не отрывая руки от листа бумаги. И если слова ушли, держите руку и ручку на листке, пока не придут следующие слова. И в какой-то момент вы почувствуете,
энергия достаточно. Вы почувствуете, что вы все написали, вы все сказали. Вы можете взять ручку в правую руку и попытаться написать себе ответ от имени ребенка. Я знаю два способа. Поскольку я левша, я пишу правой рукой для ребенка, и потом правой же рукой я пишу от него ответ. Поскольку вы все правши, то вы пишете левой рукой и попробуйте написать левой или правой. Где-то вы почувствуете, будет больше связи. Вы можете написать ответ от имени ребенка. Что я знаю про этот ответ? Первое, когда я его писала в первый раз, он у меня писался справа налево. Это был первый мой опыт. Потом я повторяла и повторяла эту практику, и много раз он у меня писался справа налево. Затем прошло несколько лет, и этот опыт ушел. Поэтому я не буду давать вам советов, как правильно. Я скажу вам только одно, что вы можете той же левой рукой попытаться написать ответ от ребенка. Почему я говорю попытаться? Потому что он может молчать. Почему попытаться? Потому что вы можете увидеть на листке бумаги только маты. Если это был уже ребенок, не знаю, там 5-10 лет, который очень злится и сердится, вы можете услышать такую нецензурщину. Вам покажется, что там сидят бесы, демоны. Нет, это ваш ребенок, который очень злится, что ему что-то не дали, не сделали. Он может быть очень травмированным и не говорить с вами, а только плакать. И тогда вы там пишется такое не удивляйтесь, не останавливайтесь, не расстраивайтесь. Идите глубоко за этим текстом. Дайте ему прозвучать. И когда вы напишете все еще раз, принцип такой же. Вы пишете, не отрывая руки от бумаги. Если слова закончились, вы держите руку и ручку на бумаге. Появлялся текст, вы снова начинаете писать. Он скажет вам о своей боли. Это не будет объективно, но там будет очень много чувств, потому что травмированный ребенок, он переполнен чувствами. Это может быть паническая атака, это может быть ужас, это может быть обида, чувство вины, стыд, это может быть ненависть или гнев, но там будет очень много чувств, и это очень важно, вы их высвободите. И вот эта переписка со своим внутренним ребенком, она позволит вам ответить на вопросы, почему с вами что-то происходит, почему с вами это происходит, а не другое. Я помню, на одном из тренингов он был посвящен деньгам. Да, он назывался «Женщина и деньги». У меня была такая ищущая группа, им так хотелось много инструментов, что я достала этот инструмент и предложила им поговорить со своим внутренним ребенком. Они писали ему письмо про деньги. У меня проблемы с деньгами. Почему? Что ты такое делаешь, что у меня не приходят деньги? Или они приходят, но уходят? Или я их все время кому-то раздаю? Ты к этому имеешь какое-то отношение? И он писал: имею. И он писал, я помню, девочка читала там: ты во всем виновата, ты будешь наказана, так нельзя. И она говорит: я прямо понимаю, что он злится на меня, что он меня наказывает за то, что я там не слушалась маму. Ваш внутренний ребенок — это не истина в последней инстанции, это не Бог, это не, еще раз, это не истина. Там всегда какое-то, что-то неправильное в его решении.
Главное, что он принял какое-то решение, которое вас сегодня убивает. Второе, что он остался один, без помощи, ему никто не объяснил, как правильно. Ваша переписка с внутренним ребенком — это способ разобраться в себе. Ваш внутренний ребенок, он в своем глубоком эмоциональном напряжении очень сильно влияет на то, какие решения вы принимаете в своей жизни. Он, он сегодня управляет вашей жизнью, а не вы, взрослый человек. И эта переписка позволяет, выпустить пар, понять очень часто причину проблемы, и очень часто позволяет хотя бы прикоснуться к этому исцелению. И то, и второе, и третье необыкновенно важно. Поэтому эта практика так полезна. Она не требует терапевта, она не требует присутствия других людей. Она требует только вашего времени, письменного стола, тетради, ручки и времени, чтобы написать себе письмо. И письмо благодарности, и позадавать себе вопросы, и письмо поддержки, и письмо разъяснения, когда вы объясняете ребенку, как есть все на самом деле. И он понимает. И когда туда приходит разумность, когда туда в бессознательное приходит сознание, ваша взрослая часть, она помогает этому ребенку разобраться в ситуации. Это одна из, наверное, 15 самых сильных и красивых практик, которые есть в нашем инструментарии. Так что пользуйтесь. У меня есть мастер-классы про исцеление внутреннего ребенка. Можете посмотреть, разобраться в этой теме поглубже, посмотреть другие приемы и другие практики, которые я предлагаю. Но и этой уделите время. Подумайте вечером, вместо того, чтобы, не знаю, смотреть ТикТок или смотреть какой-то сериал, поговорите с собой. Это очень интересное кино. Спасибо, что досмотрела это видео до конца. Подписывайся на мой канал. Здесь все время выходит что-то новое, интересное. И каждый четверг я провожу прямой эфир, где ты можешь задавать свои вопросы. Каждый раз это какая-то новая интересная тема, которая будет очень полезна для тебя и для других.